Привет, друзья! Хочу поделиться маленьким лайфхаком, что ли, в определенной степени. Вы знаете, в магазинах продаются жидкости для розжига огня. То есть вот там для мангала, вот угли разжечь и все остальное. Вопрос, зачем вот этими химическими парафинами загаживать наши угли, на которых мы готовим еду, если можно взять просто обычно тупо подсолнечное масло, которое вы берете с собой чаще всего на пикник, которым смазываете решетку. В данной ситуации я использую старое масло, взятое из предыдущей готовки. Поэтому просто полейте им угли, в которые вы заранее положили бумажку, и поджигайте. Ну что, сколько тут прошло? Буквально минуты 2, может быть 3. Все красиво полыхает. Горит не само масло, горит уголь, смазанный маслом. Поэтому еще 3-4 минуты масло прогорает, и у нас остаются горящие угли. Пользуйтесь!